Слава Украине! Привет всем, друзья мои, от Полонского. Вот смотрите, какая ситуация наблюдается. Что-то мне вспомнилось начало российско-фашистской оккупации Херсонской области, Запорожской области. Помните? Так вот я вам сейчас напомню. Смотрите, когда фашисты заходили в Энергодар, когда они заходили в Каховку, когда они заходили в Херсон. Вы помните, какие демонстрации были? Помните, когда фашисты заходили, по-моему, в Бердянск, да, наши люди прыгали на эти танки в Бердянске. Помните, мужик вышел и просто останавливал, в рукопашную останавливал российско-фашистские танки. В Адергадаре весь город вышел. В Херсоне Весь город вышел, значит, на демонстрацию против российско-фашистских войск. И не побоялись. Их там... Это была в Херсоне не одна демонстрация. Их много было. Они, они там по воскресеньям, каждое воскресенье выходили. И пока их там вообще не убивать не начали. Они выходили, да. В Каховке то же самое. То есть везде это было. Вот если брать, допустим, Славутич, это, ну, как бы это формально считается Киевская область, но все-таки это так формально, ну, в смысле, фактически относится к Чернигову, да. Там тоже были путинские боевики, зашли и оккупировали, значит, город Славутич. Весь город высыпал на улицы, весь город, так же, как в Энергодаре, да, и протестовали против этих путинских бандитов, которые зашли к нам без спросу. То есть наши люди с голыми руками выходили, и протестовали против путинских боевиков, да, зная, что это все может кончиться печально, потому что, ну, мы все прекрасно осознаем, что такое путинская Россия и э, что такое стоимость человеческой жизни в путинской России. Это ничего, да? И посмотрите сегодня. Вот э, я просто посмотрел, как суджа э, значит, наши там ездят, другие населенные пункты наши проходят через них. Хоть один расист вышел протестовать. Хоть один человек вышел на демонстрацию какую-то, на протест. Кстати, нашим ничего не сделали, поверьте мне, ничего бы не сделали. Но вот скажите мне, хоть один вышел. Нет, и не выйдет никогда в жизни. Потому что, понимаете, как вам сказать, в чем разница между украинцами и россиянами? Украинцы стоят за свободу. Россияне стоят за собственное рабство. Араб не протестует.